С водоканала, да, с водоканала. 6. 20 тысяч. Столько задолжали жители этого дома за 4 года. Небольшой процент от накопившейся суммы погасить на месте все же получится. Но хозяйка отмечает, зачем платить, ведь вода идет со слабым напором. Вода, в принципе, идет. Улица Кунаева в Назране – одна из точек рейда. Из 69 домов за воду тут платят чуть больше половины. И это несмотря на то, что весь летний период водный ресурс без перебоев поступал по все дома улицы. Все лето здесь ни одной жалобы с этой улицы не было. Мы здесь недалеко работаем. К нам никто с этой улицы не обращался. И мы в том числе, я лично знаю, что здесь вода шла стабильно на этой улице. В целом, как отмечает представитель водоканала, с водой проблем не было и в многоквартирных домах. Касательно квартирных домов, там тоже все нормально было. Если брать Базоркино, Московскую, там 105-й массив, там, в принципе, с водой проблем не было. Там большая проблема в том, что люди не открывают двери, когда приходит там контролер или мы с рейдом, мероприятиями и так далее. То есть, если там в частном доме еще можно достучаться человек, кто-то там может дома есть, а в квартиру ты просто не достучишься. То, что вода все лето шла без перебоев, отмечает и Эсет Гадаборшева, правда, признается. Напор и правда слабый. Она всегда идет, но иногда меньше. В отличие от неплательщиков, долгов по воде, а также другим коммунальным благам у Эсет нет. За этот месяц счет уже оплатила и спешит показать квитанцию. Да, у нас там. Да, почте, да? Почте туда. Почтовый платеж. А я до Нового года, да. Разноску делаем, да, почтовый платеж, когда идет. Минус все же есть. У женщины нет водного счетчика. Причем не только у нее одной, а у многих абонентов. Он обойдется в 500 рублей, но зато сэкономит оплату за этот коммунальный ресурс. Если у человека стоит водомер, ему учитывается оплата, исходя из, собственно, кубов. 24 рубля 88 копеек за куб. Если же у человека не стоит водомер, идет начисление по нормативу. Норматив 6,3 куба на человека, то есть выходит 163 рубля за человека. Причины внесения в список должников могут быть и разные. Снимать на камеру Мила Муталиева себя хоть и не разрешила, но на вопрос о неуплате 5000 рублей долго объяснила. Ежемесячная сумма, как известно, высчитывается по нормативу в зависимости от того, сколько человек зарегистрировано по одному адресу. А вместо 5 человек в доме давно проживает она одна, о чем уже сообщила водоканалу. А вы писали заявление? Заявление написала, долг закрыла. За 2020 год полностью долг закрыла. А квитанции можно предоставить? Они мне квитанцию не дали, мне дали вот этот лист исполнительный, какой-то лист, Понятно, да. все месяца жду, все мне дали. Вам, наверное, заявление рассмотрели, первый расчет Заявление, сделали, да? копия заявления у меня есть. Все, Этот лист у меня понятно. есть. Мне его искать надо, если Не надо, надо, я не найду. надо. Есть, так, значит, слава Богу, есть у меня они до апреля месяца полностью, да, когда с мая месяца будете оплачивать на одного человека 157 рублей. Она говорит, что у нее проживает 1 человек, сейчас у нее стоит 5 человек. Опять же, надо посмотреть, опять же, поднять ее заявление, посмотреть, что это было в 2020 году, какое заявление написала, надо посмотреть, разобраться. Половина же должников так и не вышли из-за закрытых дверей. Но и работники водоканала только начали свой обход, и пока не обойдут все дома до последнего. Рейд продолжится. В любом случае, у потребителей еще есть время самим погасить долги. Дана Плиева, Асхабила, Киев. Новости 24.